Хочу сказать свою точку зрения о волонтере Оскаре так как много есть и позитивной информации об этом человеке, также много есть о негативном, много есть обвинений. И судя из того, что я вижу в нем, я хочу сделать некоторые высказывания насчет этого человека. Давайте начнем с самого негативного. Скорее всего, что я не подписан на него, хотя я многие видео слушаю с удовольствием, так как я человек, который хочет и находить правду. Мне приходится слушать его высказывания и речь. Но то, что мне не нравится, это паническое настроение. Много нецензурной лексики, которую я выслушаю, я не хочу распространять именно в таком формате правду. Хотя он говорит правду. То, что многие обвиняют его в том, что он предатель. Я с этим не соглашусь. Даже в том случае, что если он давал интервью российским каналам. Вы понимаете, что наша власть настолько глухая, что через Майдан к ней обращаться нельзя. Обращаться в какие-то органы порядка, это бесполезно. Стучать куда-то толку никакого нету. Поэтому иногда люди из-за того, что их не хотят слышать, они ну, в паническом таком настроении могут использовать даже такие трюки. Но если вы так не хотите нас слышать, тогда будем говорить другими способами. Но все же я хочу сказать, что я поддерживаю его старания. Я больше думаю о том, что те, кто его обвиняет, это ложные обвинители в большинстве своем. Тех, которые говорят, что он там ворует или еще что-то, я доказывать не буду ни того, ни обратного. Но скажу, что если вы будете защищать правду, если вы будете бороться с коррупцией, на вас выльют еще не такую грязь. К тому же, если там обвиняют, что 20% или там сколько процентов он украл э, из того, что кто-то передал какую-то сумму, и дрон был не тот, который надо, там или еще что-то. Вы знаете, наше государство сделало так, что волонтеры должны платить налоги. Почти до 20% налогов. И также волонтер, он затрачивает свои деньги, свои средства. И что -то, чтобы что-то привести, нужно тоже что-то затратить на это. Я тоже не считаю, что эти обвинения достаточны. И, скорее всего, они фейковые, так как если человек идет против системы, система начинает давать сдачи и находятся лживые лицемерные люди, которые будут обвинять. Я не считаю его провокатором, я не считаю его расистом. Единственное, что я хотел бы, чтобы дал Бог ему мудрости, способа, как нужно доносить правду, чтобы это слушалось, чтобы не передавалось паническое настроение, а просто чтобы люди видели, делали выводы. И чтобы это приводило к результату. Потому что паника, она не приносит результаты. Это психология человека. Ну что ж, война. Сегодня многие нервные. И такое происходит со многими. Насчет того, что его там некий другой волонтер обвинял в том, что он там не моется, и за то, что он почесал голову. И там некоторые, там, которые подлизывают задницу коррупционерам, пристроились возле этого волонтера. Я считаю, что тот волонтер, я не буду назвать имя, который обвинял Оскара, э, сам является коррупционером, потому что он общается с поворотником, который является АПГ и стрелял по людях из автомата Калашника своих односельчан. Я выложил это видео. Я склонен думать, наоборот, тех, кто слишком зашкварно отзывается об Оскаре, я э, склонен думать, что много из них, они просто заказные. Моя поддержка волонтеру Оскару за его работу, за его справедливую критику, за его справедливое критическое мышление. Он платит цену, за свою точку зрения. Он не популист, не жуполист. И э, я хочу поддержать этого человека, но пусть он делает выводы из своей деятельности исправлять свои ошибки, чтобы была мудрость, чтобы преподнести людям, это как в ресторане, вы понимаете, что вы можете приготовить хорошее блюдо, но это блюдо еще нужно хорошо преподнести, чтобы люди могли это съесть. И если ты преподносишь правду, то не нужно бросать ее так, чтобы вместе с подносом как бы швырнуть в лицо. Вот смотрите, вот это правда. Все-таки мы живем в цивилизованном мире, нужно держать себя в руках, даже если и такая обстановка происходит. Потому что нас слушают не только взрослые, нас слушают дети, а также люди из других стран. Некоторые люди, например, которые разводятся, к примеру, тоже могут, могут даже своим врагам пожаловаться о том, что там делает жена или что делает муж. Из-за того, что когда их никто не хочет слушать и вникать в их проблемы, они могут совершать глупости и рассказывать то, чего не надо. Точно так же и здесь в психологии человека заложено то, что в паническом состоянии человек делает просто много неправильных вещей. Я думаю, что это касается Али Оскара волонтера. Но не то, что он является предателем, я не считаю, что он гнилой. Я более присущ думать, что более гнилый тех, которые на него льют грязь. Хотя я не исключаю, что там может быть что-то и нечестно. Я не буду это исключать.